Вы замечали странные симптомы, которые никак не сходятся между собой? То вздувает живот, то стул скачет, то тошнит после жирной еды, потом вдруг появляется кашель без простуды или зуд по ночам. Многие думают, переел, простыл, нервы. А это часто первые сигналы паразитов. Лямблии дают вздутие и нестабильный стул. Аскариды могут вызывать боли в животе и даже ночной кашель, потому что их личинки мигрируют. Острицы чаще всего проявляются ночным зудом и нарушенным сном. Если такие симптомы повторяются, организм сигналит. Что делать? Напишите паразиты в комментариях, отправлю информацию.